Это что за куртка такая странная? Ты что, имидж решил сменить? Моцик взял. Харли Дэвидсон. Да ты ж убьешься. Ты даже на велосипеде каждую неделю в ДТП попадаешь. Не, я ездить не буду. Ну, бля, сейчас его выкатим, фотосессии делать будем. Наша змея, блин, обезьянку съела и поперхнулась, блин. Хоть Моцик нас кормить будет.